Фабиано Каруана громит чемпиона мира Гукеша Дамараджо бриллиантовым ходом. Чемпион мира Гукеш Дамараджо встретился вживую против второго номера рейтинг-листа по версии FIDE. Сыграли они довольно интересную партию. Гукеш надвигает Е4, Фабиано Каруана отвечает С5. Сицилианская защита. Конь F3, D6. И вместо того, чтобы перейти в вариант Найдорфа, Гукеш Дамараджо играет конь C3, сбивает Каруану от заготовленных вариантов. Каруана отвечает конь F6 и тихо, спокойно Гукеш Дамараджо играет слон Е2, подготавливает рокировку в короткую сторону. Партия играется в блиц на турнире Grand Chess Tour, который проводился в Варшаве. Конь c6 развивает Фабиано коня, d4, cd. С перестановкой ходов получается что-то похожее на вариант Болеславского. Отступает Гукеш конем на поле f3. Можно было бы сыграть конь b5, получить a6, конь a3 и потом b5, что не очень приятно. Поэтому конь f3 является рациональным решением. Угрожает связка коня, слон g5, чтобы потом подойти своим конем на поле g5 и сдвоить пешки по линии f, что в последующем дает интересные шансы на атаку на черного короля. Чтобы предотвратить выпад слона на поле g5, Фабиано Каруана играет h6, профилактика, и Гукеш уходит в рокировку. Слон e6, черные берут под контроль поле d5, белые развивают свою ладью. Как говорил в начале этого видео, нас ожидает интереснейший удар от Фабиано Каруаны, который поставит перед чемпионом мира серьезные задачи. Если ты еще не подписан на мой канал, предлагаю прямо сейчас это сделать, ведь на канале будут регулярно выходить топовые шахматные разборы. Слон e7. Черные подготавливают рокировку. И ходом слон f1 Гукеш освобождает линию для ладьи для защиты пешки e4. Уходит Каруана в рокировку. Гукеш играет конь d5. Предлагает размен легкой фигуры, чтобы оккупировать поле b5. Потом можно его укрепить ходом c4, b3, получить красивейший пешечный клин. Каруана не забирает на поле d5, играет ферзь d7, чтобы подготовить развитие своих ладей на линии c и на линии d. Профилактика от белых, чтобы не было слон g4. Жертва слона на поле h3 также маловероятна из-за того, что слон из поля f1 защищает дополнительно пешку. Ладья c8, c4 укрепляют белые коня на поле d5 и слон d8. Слон d2, после чего Каруана ошибается, берет этого коня на d5, позволяет чемпиону мира зафиксировать плотно пешечную структуру на поле d5. Конь уходит на e7. Черные получили слегка стесненную позицию, но закрытый центр, потенциальный перевод коня на поле g6 для того, чтобы начать атаку на королевском фланге, и возможен выпад слона на поле b6, откуда он будет постреливать на белого короля. Гукеш сразу же играет a4, чтобы после хода слон b6 сразу же подвинуть этого слона. Развивает Каруана своего коня на королевском фланге, и ходом a5 Гукеш полностью блокирует возможность выхода слона на поле b6. Черные желают сделать перегруппировку, чтобы двинуть пешечку f5, начать контр-игру в центре с потенциальной атакой на белого короля. Лучшим ходом за белых сейчас является ферзь a4, предложить размен ферзей, чтобы исключить неприятности на королевском фланге, ведь атака без ферзя это как машина без запаски. Но вместо этого Гукеш играет ферзь b3, ничем не угрожающий ход. Каруана предотвращает продвижение пешки дальше ходом а6, и ходом ладья c1 Гукеш допускает небольшую ошибочку. Лучше было бы сыграть все тот же ход ферзь а4, предложить размен ферзей. Но в партии была ладья c1, и чтобы оспаривать линию c, не брать на c1, конечно же, чтобы не уступать белым линию c, Каруана играет слон e7, что является также ошибкой. Логика этого хода понятна. Он просто защитил свою ладью. У белых есть интересный ресурс слон e3, слон b6 с позиционными завоеваниями. Но в этой позиции Гукеш играет g3, предотвращает прыжок коня на поле g4 или же на поле h4, что в принципе не является обязательным. Конь f6. Каруана продолжает давить на пешку e4, хотя этой пешке ничего не угрожает. Подтягивает короля Гукеш на поле g2, ладья c1 и слон c1. Если забрать, например, ладьей, тогда упадет пешка на e4, что не есть хорошо. Слон c1 последовало в партии, ладья c8, черные контролируют линию c, которая в конце этой партии сыграет важную роль.
Слон d3 следует от Гукеша, ферзь c7, нападение на пешку a5 и полный контроль линии c черными фигурами. Слон d2 защищает Гукеш пешку на поле a5, конь f8 и ферзь a3. Идея этого хода, скорее всего, чтобы двинуть пешку b4, дальше b5 и дальше a6. Навязать Каруане позиционную борьбу на королевском фланге, на ферзевом фланге. Конь d7, очередная перегруппировка коня, b4, ферзь d8 и ладья c1. Предлагает Гукеш разменяться еще раз ладьями на поле c1. Но в этом случае взятие ферзем уже возможно. Линию c контролируют уже белые. Зачем, кстати, контролировать линию, ты можешь написать в комментариях. Но я тебе дам подсказку. Тяжелая фигура по открытой линии может войти на 7-ю, на 8-ю горизонталь, атаковать всех и вся. Конь e8. Подготовка к ходу ферзь c7, чтобы разменять свои тяжелые фигуры и перейти в легкофигурный эндшпиль. Слон e3 играет Гукеш, чтобы на ход конь c6 где-то потенциально играть слон b6 при случае. Конь c7, h4. Мы с вами сейчас наблюдаем подготовку к активным действиям, и через несколько ходов на доске у нас произойдет серьезное обострение. Конь e8, конь скачет c7, e8, так как не видно плана пока что. Конь d2, конь Гукеша уже может перейти на поле c4, потом на поле b6. И, кстати, удивительно, как чемпион мира сможет упустить свое небольшое преимущество под прессингом времени. На часах у Каруаны минута 25, у Гукеша минута 52. Конь Е идет на f6, слон Е2, чтобы не было коня на g4, король h7, ферзь c2 и ферзь b8. Каруана пытается не отвести своего ферзя от защиты поля c7. Если ферзь уйдет, белый ферзь с огромным удовольствием станет на поле c7 и будет посматривать на пешку, на коня, при случае на пешку даже d6. Ходом конь b3 Гукеш продолжает давление на ферзевом фланге, угрожает ход b5, который активизирует белопольного слона, и вообще у белых два слона в этой позиции, король g8, и преждевременно Гукеш играет b5. Лучше в этой партии было бы сыграть f3, например, укрепив пешку e4, но следует b5. Каруана забирает на поле b5, слон b5 и слон d8. Черные имеют все так же стесненную позицию, но это не мешает в будущем обострить до предела эту позицию. Гукеш укрепляет пешечку на e4, конь f8 и ферзь c3. Потихоньку шахматная позиция подходит к кульминации. Конь g6, ошибка от Каруаны, лучше было бы сыграть в этой позиции g5, уже начинать атаку, например, если g5 сразу, взятие тут, и если сейчас белые захотят забрать пешку на поле g5, последует конь e4, нападение на ферзя, коня брать надо, и слон g5, с лучшей позицией уже у черных. На доске равенство, но позиция объективно лучше у черных, так как конь подойдет на g6, ферзь через поле a7 посматривает как-то на королевский фланг, и что-то можно будет сделать. Но в партии было король g6, конь d2 и конь h5. Подходим мы, ребята, к тому самому бриллианту от Каруаны. Уже осталось недолго. Вы можете поставить лайк этому видео, подписаться на канал, а также посмотреть другие мои видео, которые уже доступны. Слон d7 играет Гукеш, конь c7 и ходом слон b6 ошибается, ведь зачем менять своего слона? Да, после взятия слона на поле b6, как было в партии, Гукеш создает себе возможность сыграть ферзем на поле c7, предложить неприятный размен, и в случае размена пешка на c7 будет угрожать стать ферзем. Но точным ходом конь e7, Каруана защищается, Гукеш играет ферзь c7, предлагает неприятный размен. В свою очередь Каруана занимает открытую линию А и сейчас угрожает вход ферзя на поле А2, привязать этого коня. Белые фигуры покинули безнадежного белого короля. Гукеш радостно забирает пешку на поле d6, Каруана подтягивает своего коня к атаке, и ходом ферзь b4 Гукеш допускает, возможно, решающую ошибку в этой партии. Ферзь А1 играет Каруана, подошел своим ферзем на первую горизонталь, чтобы при случае дать шах на поле g1, и ходом конь f1 Гукеш делает последний зевок в этой партии. Следует бриллиант от Каруаны. Вы его видели в начале партии, но если ты не помнишь, какой это был бриллиант, можешь поставить видео на паузу, посмотреть что да как. И если ты нашел ход конь g3, я тебя поздравляю, ты сыграл как Каруана. Что мы имеем на доске? Если забрать этого коня конем, последует конь f4, у короля нет отступления на поле h3. Если сыграть король f2, последует вилка на ферзя и на короля. А если сыграть король
король h2, последует ферзь a2 с матом в несколько ходов. Шах, и если теперь уйти на g1 или на h1, последует ферзь g2 с матом. Поэтому в партии Гукеш берет королем, оставляет этого коня под ударом, забирает Каруана этого коня, угрожает прыжок коня на поле f4 с матом на поле g2. Гукеш защищается ходом ферзь c5. Идея этого хода, чтобы после коня f4 сыграть ферзь f2. Каруана все же ставит своего коня на поле f4. Сильный ход угрожает мат в 7 ходов. Гукеш пододвигает своего короля на поле g4. И вместо того, чтобы поставить мат ходом ферзь h3, Каруана делает интересный ход g6. Скорее всего, или по времени, или психологический троллинг чемпиона мира. Напиши свой вариант в комментариях. Белые сдались, так как нету защиты от мата ферзь h3. Смотри также другие мои видео, как Магнус Карлсон прыжком коня забрал ферзя Эригаиси. До новых встреч!